Добрый день. Все же осень — грустная, унылая пора. Не зря же поэт подметил эту осеннюю сторону, не только очей очарования. Холодный ветер волну уносит, воспоминания мои храня. На море тоже бывает осень, и эта осень манит меня. Мне полюбилось, чем сердце старше, и чем бессмысленней зов страстей, смотреть, как быстро пустеют пляжи и забирают дома людей, как рыбаки собирают сети, как осыпается виноград, как море гладкое на рассвете, такой же гладью спешит закат, и твой звонок не нашел ответа. Но дней тепло я в душе храню, когда на море вернется лето, я обязательно позвоню. Милым, нежным, дорогим нашим доченькам, которые сегодня вдали от моря и родителей, родительскую грусть не смывает осеннее море, она остается в сердце. Ждем, любим, за осенью зима, весна и лето, теплая, как родительская любовь. С берегов Азовского моря, словами Ирочки Астаховой, с нежным приветом, автотакт.